Всем привет! Мы приехали в зоопарк, и мы будем тут козочек кормить. А, <laughs> Они прямо ко мне... Ой, диви, а, да вы бодаете? Ого! Ого! <laughs> Бачу, как бодаете? А, да. да. Не а, треба. <laughs> не пустите. <смех> <смех> а, да, не мусь, диви, как их багато. Не лузди вы їх, да? Бежать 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 бежать! Ягнятку. Ягнятку. Он просто меня не укусил. Мам, смотри, да? А можно его? Ну, я думаю, что так. Я думаю, еще так. Кого? Качечок? Думаю, що так. Ой, яка вона гарна. Навірно, я можу. Ну я боюсь. Та не бійся. Давай я погодую, дай мамі. А вдруг она плюне? Давай, це ж не Ого! Ой-ой-ой, вона позує теж хай кормо. Хе-хе, клас, тьомі, не страшно вже. Давайте да. Подімо

Тьомочка, ти не заходиш до них туди? Нічого. Чого? Чого? Тьомочка, це кофі Так, кофебар. Я їм кушаю. Тепер мені не почати. Маленький, да? И там еще один. Интересное животное нашли. Это называется земля... земляная Собачка. Also jetzt bei der Schaufütterung geben wir ihr das alles aus der Hand, aber sonst verteilen wir und verstecken wir das ein bisschen, dass so ein bisschen zu tun hat. Hängen das auch mal ein bisschen am Baum auf, einfach als Beschäftigung für sie. aber... ist noch. Yeah. Ja cool. Смотри. Ух ты, вышло. Ух ты. Даже хорошо. Ну и конец нашего видео, что мы были в зоопарке. Я только что вот сделал вот такие вот, ну, два значка. Тут Данила, а тут я. Ну и вот ставьте лайки подписывайтесь на канал ну и всем пока пока пока